Мир вам, братья и сестры! Я хочу также вместе с вами прославить Господа и сказать слава Богу за этот день, за дарованную Богом встречу, которую мы имеем пред лицем нашего Господа в это вечернее время, понимая, что с нами Господь, мы внимательны к Божьему Слову, к тем Божьим обетованиям, И благодарны Господу за все милости Божии и за Його любовь. Я, в свою очередь, хочу также сказать, что мы благодарим Бога и всех вас, друзья мои, за ваши искренние молитвы пред Богом о нашій стране, в в которой мы живем. Конечно, эти последние годы мы имели много переживаний. Нет у нас времени, чтобы останавливаться на всех тех моментах, которых переживает Божий народ. Мы одно хотим просить всех вас – молитесь Господу. Мы ощущаем молитвы Божьего народа и понимаем, что доселе то, что мы имеем, в какой-то мере могло было быть намного хуже. И потому верим, что все это молитвы Божьего народа. И ожидаем, что Господь услышал наши молитвы, явит милость свою и пошлет нам мир. Слава Богу! Друзья мои, сегодня, как бы я прослушиваю такую тему в нашем богослужении, вначале даже брат Петр Мойсеевич, он прочитал такое место Писания, что для вас благоговеющие пред именем моим зайдет солнце правды. Братья напоминают и говорят о благоговении пред Богом. И я рассуждаю над этими местами, прочитанными, высказанными, упомянутыми в нашем служении, думаю, что Бог на каждого из нас сегодня смотрит в этом служении. Бог видит каждого из нас поведение. в зале, Или, может быть, даже за пределами цього зала. Но, більше того, друзі мої, Бог бачить наші мисли, знає, що ми маємо внутрі, які наші переживання. І я хотів би прочитати одне із місць священного Писання, де сказано в 3 главі послання Колосянам. из первого стиха прочитаю четыре стиха. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе. Слава Богу! Я обращаю внимание, дорогие друзья, на то, что Господь желает, чтобы наши мысли были устремлены к Нему. Апостол Павел говорит, что там Христос одесную Отца. Аллилуйя Ему! И хотя мы понимаем, что Божье присутствие среди нас – что Господь на этом месте, мы ощущаем Его сердцем своим, хотя, может быть, не видим физическими глазами. Я не раз спрашиваю в церкви народа Божьего, если бы сюда пришел, ну, на это место хотя бы ангел Божий, в белом одеянии, с крыльями, наверное, наша молитва была бы гораздо горячее, длиннее, искреннее. Но, друзья мои, мы должны помнить и знать, что среди нас присутствует сам Бог. Хвала Ему. И хотя мы Его не видим зримо, глазами своими, но Он здесь, потому что Его Слово верно. Он сказал, и вот я с вами во все дни и до скончания века. Хвала Господу. Я имею Брата глухонемого, родного мені по плоти. Я этот пример часто розказываю в проповеди, как -то однажды я беседуя с Ним по готувався к водному крещеню. Я задав ему вопрос: для чего ты ходишь в собрании. Мы привыкли все собрання воспринимать практически на слух. Слышим, как прекрасно поет хор. Мы слышим проповедников, мы слышим молитвы, как совершается, слышим Слово Божие, мы служение воспринимаем на слух, Он ничего не слышит. Мы живем в деревне, у нас небольшая церковь, у нас нет переводчика, чтобы переводить для Него служение. Но все-таки Он каждое служение приходит в церковь. И я поинтересовался однажды, ну что тебя влечет? И вы знаете, меня сильно удивил его ответ. Я даже заплакал, услышал, что он говорит мне, потому что в собрании присутствует Бог. Аллилуйя, Аллилуйя Ему! Аллилуйя. Братья и сестры, если мы свои взоры сердечные устремляем к Нему, мы Его обязательно встретим в нашем собрании. Мы найдем с Ним общение мы увидим Его и ощутим нашего Господа, который с нами, который пришел для того, чтобы нам подать все необходимое, восполняя все наши нужды в своей благодати. Друзья, о чем мы сидя рассуждаем? Как-то Христос говорил ученикам и душевым, о чем вы, идя, рассуждаете? А ми, от в Божьому собранні, в церкві Христової, перед Богом в присутстві Господа, какови наші мислі пред Нім. І я опять обращаю наше внимание к той темі, ми звучавши в сьогодні собранні. Благоговієм ли ми пред Ним? Ми готовимся к участію в святині Господній. вспоминая смерть и страдания нашего Господа. Я думаю, что это благословение, когда пред причастием в вечернее время имеем служение. И Писание говорит, что мы должны рассуждать о теле, о крови Господа, когда будем принимать. Мы должны помыслить о протерпевшем такое поругание над собою, об Иисусе Христе. Мы должны помислять, о чм мы сейчас розсуждаємо. Я, звісно, не могу спросить кожного з вас, но представьте себе, если хоча кого з нас були висвячены на этом екрані, кожного з нас Бог озвучил наші мисли публично, чтобы они были известны тем, которые нас окружают. Во многих моментах нам было бы очень неприятно, но Бог эти мысли знает, друзья. Это пред Ним, это в Его присутствии. И многие христиане думают, что достаточно только внешним поведением своим показывать благовение пред Ним. Может быть, хорошо выглядеть, скромно себя вести – тихонько сидеть, устремить взор на проповедника, ну, на молитве сложить руки и молиться. Это хорошо, если мы научены себя правильно вести в присутствии Божьем. Но, друзья мои, Бог видит больше и уникает в суть нашего сердца, о чем мы с вами помышляем, видит Господь. Я вспоминаю как-то в одном служении, Ідя на служение, молодые люди по дороге йшли, сестри молодые. Один брат, который вже був женат, но теж молодой, жена його била вдома, а он, йдя по дороге, сорвав один цветочок і бросил на молоду сестру и придя в служение на первої молитві Бог Духом Святим говорить через одного сосуда, Іван, з какой миссю ти бросил цвіток на Марію? Оказывается, братья и сестры, наши мысли для Бога не безразличны. Бог видит наши помышления и хочет, чтобы они были устремлены к Нему. И более того, я хотел бы сегодня такую мысль подчеркнуть, что наши мысли, которые внутри нас, в нашем сердце, в нашем разуме, они указывают на нашу суть, каковы мы есть есть на самом деле. Мы можем показать себя по-другому, можем представить себя даже в разговоре, в жизни, не такими, как мы есть на самом деле, но то, о чем мы помышляем, оно есть действительностью, кто мы есть на самом деле. И вот, братья и сестры, сегодня каждый в присутствии Господа. Давайте мы посмотрим на то, о чем мы помышляем, или как мы помышляем, или на что направлены наши сердечные переживания и стремления в нашей жизни. Христос в свое время говорил такие слова, которыми обращал внимание, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, вы не можете войти в Царствие Божие. Друзья мои, в чем должна наша праведность превзойти их праведность? Эти люди, если на них посмотреть со стороны, были очень неплохими людьми. Они имели особенные одежды, которые говорили о том, что это люди посвящали жизнь свою для служения Богу. Они имели надписи на своем теле на одежде закона Божьего они тщательно исполняли все заповеди даже не позволяли себе покушать не помыв руки десятину приносили даже смяты со всех мелочей подсчитывали и все приносили Богу но писание говорит что Христос видя их несостояние говорил о том, Що ви гроби окрашені є, тому що ви маєте прекрасний вид, але ваша внутрішність сповнена завісті і злоби. І тому Бог говорив, по отношенню к церкві, ученикам говорив. і нам сьогодні Божіє Слово говорить, що наша праведність довзойти, праведність книжників фарисеїв. мы должны быть и снаружи, и внутри, в благоговении пред Богом. Наше сердце должно понимать, что мы не пред людьми ходим на этой земле, а пред Богом. Аллилуйя Ему! Он сердцевидец. Потому, братья и сестры, каждому из нас нужно сегодня посмотреть, что есть в нашем сердце. И как мы себя в своих мыслях подчиняем Божьей воле и благовеем пред Ним, понимая, что Он есть Бог, а мы люди. Может быть, порою, ну, кто-то из людей думает, что, находясь в Церкви Божьей, может укрыться, даже имея грех в сердце своем. Друзья мои, это такой обман. Ведь мы служим не людям, не пастырям. Мы служим Богу. И потому посмотри просто на мысли своего сердца. Почему ты в этих мыслях стараешься где-то что-то скрыть, как-то угасить совесть свою, то, что Бог напоминает тебе откинуть, отбросить все это, Ти дай місто для Господа, і в мислях своїх прийди пред Богом в смирення, втрепет, в покаяння, благоговій пред Господом в мислях своїх. Друзі мої, це дуже важливо. Це ценно, на це смотрить Бог. І когда ми мы своїми мислями устремлені к Ньому, Бог, видя наше серце предане Йому. посвященные ему, благословит нас. Слава ему. Я с раннего детства люблю первый псалом. Когда в моей жизни был такой момент, мне было 10 лет, это было еще советское время. Я по сегодняшний день не знаю, кто это был, но кто-то прислал мне из Германии Библию на мою фамилию, на мой адрес десятилетнего ребенка. Я уже сейчас понимаю, думаю, может быть, это было такое время гонения и трудностей, когда никто из братьев не мог получить на свою фамилию Библию. Может быть, дал фамилию ребенка, думал, пройдет этот номер, что не заберут. А может быть, Бог по откровению кому-то положил, на сердце. Я не имел ни знакомых, ни друзей, но эту Библию я получил. Конечно, это был особый момент в моей жизни, когда Бог коснулся моего сердца, когда Бог поменял мою жизнь, и с того времени я держу Библию в руках своих и проповедую Евангелие. Слава Богу! Но первое место Священного Писания – которые я прочел тогда из Библии, это был первый псалом, и там есть сказано, что блажен муж, и второй стих: о законе его размышляет он день и ночь. Братья и сестры, вообще возможно человеку ни о чем не думать, только о Божьем слове, о Божьих заповедях, о законе, о Господе. Как это, друзья, возможно ли это нам, живя на земле, Ну, мы же имеем работу, детей, семьи, разные трудности, переживания и благословения, и обо всем мы это помышляем? Но я думаю, друзья мои, что все наши мысли они должны быть в благоговении пред Ним. И тогда это указывает нам на то, что мы о Горнем помышляем. что наши помыслы правильные пред Богом, что мы не ищем того, что на земле, если все моменты своей жизни, в каждой мысли мы соприкасаемся с Богом, с Его Словом, взвешиваем, проверяем, связываем все это с тем, что написано в Писании, в нашем сердце обитает Он, Господь наш и Бог. Аллилуйя Ему! Друзья мои, нам очень дорого, чтобы наше сердце оно было відкрито для Господа. Вы знаете, как часто мы в своем сердце можем слышать Голос Божий, как часто бывает и обратное, когда наши мысли они заняты чем-то земным, или более того, когда грех проникает в сердце. Я не буду О больших грехах. Вот представьте себе ситуацию, вы на кого-то обиделись. Я думаю, каждый из вас вы можете представить себе массу мыслей. Как смогли со мной так поступить? Как это так? И одна за другой, эти мысли, они как-то сами лезут в голову, осуждаем, брата, сестру, негодуем, это говорит о том, что там нашел место грех, обида. Если говорить о чем-то другом, я думаю, вы, друзья, будете согласны со мною, что если место для Господа в нашем сердце, мы помышляем о горнем. Бог, друзья мои, видя мысли первого мира, написано, что истребил человечество потому что все помышления человека были зло. И потому Божье определение было, нельзя поменять сердце человека. Бог взял и истребил мир водою. Потому что Бог видел, что от того, что в сердце происходят все действия, от того, что в мыслях, что зарождается в разуме, о чем человек думает, он о том будет говорить, он также будет и поступать. Вот Потому, братья и сестры, нельзя смириться с той мыслью, что мысли это просто мысли. Они могут быть разные. А вот дела это важно пред Богом. Нет, братья и сестры, пред Богом важны и наши мысли. И мы должны припоясывать разум наш Божьим Словом и благоветь пред Господом, чтобы нам о горнем помышлять. Христос говорит в Евангелии от Матфея такие слова, что ели, пили, женились, выходили замуж и не думали. Все-таки мысли были в людей, но они не думали о горнем не думали о том, братья и сестры, что будет завтра. И Христос говорит, что так будет и в пришествии Сына Человеческого. А мы с вами живем в это время пред пришествием Божьего Сына. И, может быть, многие и не думают о том, что завтрашний день, может быть, придет Христос. А може бути, це последні минути нашої жизни. Ми порою не думаємо о том, що важно, а много мыслей постоянно в нашем розумі і в серці. Я пам'ятаю свідчення одного брата, як в одной церкві Бог однажды проговорил Духом Святым к одному брату і сказав: Ти наблюдай за собою. и живи предо мною так, как будто ты живешь последний день в своей жизни. Это было строгое предупреждение. Ну, брат, один день, второй месяц, а потом потихоньку потерял бдительность. Прошло как-то полгода, и будучи на одном служении в воскресный день, во время хлебопреломления закончилось служение, Брат вышел на улицу, а автомобиль его подростки развернули на люду так, что он не мог выехать со стоянки. И знаете, он сильно расстроился, убежал в молитвенный дом, начал грубить, повысил голос, искать виновного. Кто-то его останавливал, ну, после преломления, сделал такую бучу в собрании. Братья пошли, развернули ему автомобиль. Он сел, хлопнул дверкой и умер. Друзья мои, Бог предупреждал этого человека. Бог говорил, но он не думал, что так может случиться. А нам все-таки надо думать. Нам все-таки надо допускать мысль, что может быть это день последней моей жизни. Может быть это хлебопреломление – оно будет последним в моей жизни. А может быть, во время этого хлебопреломления Бог явит величайшую милость, даровал мне исцеление. Или что-то поменял в моей жизни, ответил на мою молитву. Мы должны думать, братья и сестры, о горнем помышляя. Есть такое выражение. У Апокрифической книге, в Біблії, книзі Сирахова, там сказано: думай о конце Твоєму чоловік, і вовек не согрешиш. Вот о чому, друзі мои, нам сьогодні надлежит подумати серйозно, очень ответственно, не скупясь з временем для размышлений, подумать о вечности, подумать о Господі. о Божьем Слове, о своем состоянии пред Богом, каждой в отдельности, нам на это должно хватать времени, друзья мои, чтобы нам во всякое время и даже в мыслях своих благоветь пред нашим Господом. Аллилуйя Ему! Аллилуйя. Потому, братья и сестры, мы с вами будем идти к молитве. Я хотел бы, чтобы мы вместе молились Богу и предстал пред Ним в благоговении, и даже мысли свои устремили к Нему. И словами своими обратились к Богу, понимая, что Он на этом месте, что Он пришел для того, чтобы вникнуть в нашу жизнь, посмотреть даже на мысли нашего сердца и помочь нам приблизиться к Нему, чтобы нам во всей полноте І тілом, і духом, і душою принадлежать Тому, який скупив нас на Голгофі і дарував нам способність і возможность бути людьми з просвіщеним умом, котрі могли правильно розуміти, правильно мислити і помишляти горні, де Христос Діснує, Бога Отця. Слава Ему! Аллилуйя. Потому представ пред таким Господом в нашей сердечной молитве будем просить Его благословения и да поможет нам в этом Бог. Ему слава во веки. Аминь. Аллилуйя тебе, Господь!